Богато вопросов, как кажу говорю, через интернет надходить Хотелось бы задать вопрос гостю студии, почему у нас до сих пор АТО, а не военное положение? Какие негативные последствия повлечет введение военного положения? Это грот якийсь, через хайп, ну, Этот вопрос, в общем-то, нас интересовал, начиная опять-таки с весны этого года. Мы сначала выступали за введение военного положения группа ИС, однако потом в ходе скажем так, многочисленных консультаций начали задумываться над обоснованностью. Ну, во-первых, организационные вопросы. Как мы, ну, мы этот вопрос задавали заместителю генерального прокурора Украины, нынче главному военному прокурору. И он нам объяснял, что если говорить о введении военного положения, то давайте исходить из того, что все территории, на которых, которые объявлены вот зоной, ну, нынче зоной АТО, они управляются военными. Мы освободили Краматор, там работает военный комендант. Он решает все вопросы, в том числе, допустим, там, выдатки из местных бюджетов. Вопрос, сейчас допустить украинских военных рулить коммунальной сферой, допустим, да? решать проблемы обеспечения, жизнеобеспечения населенных пунктов, насколько они готовы, насколько у них есть специалисты, понятно, нету. Но мне это самое главное. Долгое время проблема была в том, что для того, чтобы военное положение вводить, надо было ответить вопрос, на вопрос, а кто враг? С Россией мы до юра не воюем. Войну мы не объявляли, она нам так тоже... Так либо мы можем объявить. Войну. А есть только два варианта. Либо внутренний конфликт, либо внешняя агрессия. Вниз, в смысле. Ну, Россия не признает, что она против нас ну, воюет. Так, как есть мы, два. Мы, как мы ей оголошим у что она агрессор и нет. Она... мы можем констатировать, что Россия против нас ведет войну. Да? То есть мы выводим, объявляем ее агрессором и вводим военное положение. Ну. Но э, если мы говорим, что кто-то против нас агрессию совершает, нам мало заявить. Ну, так мы можем сказать, что оно против нас Беларусь сейчас военную агрессию осуществляет. Угу. Нужно, чтобы кто-то это подтвердил, как минимум, если сама Беларусь внутри для России. Есть. Вот тут начинается самое интересное. ООН, мы видим, вообще самоустранилось. Но понятно, что любые решения Совбеза ООН Россия блокирует, имея право вето, как постоянный член Совбеза. Но есть еще международные организации, в частности Красный Крест, который может констатировать, он облечен по международному праву этими функциями, констатировать идет ли война в стране и какого именно типа агрессия. Мы знаем еще в конце июля Красный Крест заявил, что да, в Украине война, но он забыл уточнить самое главное. Речь о, он считает, что это гражданская война, внутренний конфликт, или речь идет об агрессии России? Там было сказано в сообщении о том, что в, частном, вернее, в конфиденциальном порядке уведомлены стороны Москва и Киев. Ни Киев, ни Москва вообще об этом уведомлении ничего не говорили. Прошло уже, слава богу, два месяца, но Красный Крест так и не уточнил, что он имеет в виду. А если бы он уточнил, тогда бы мы имели уже юридическое основание для того, чтобы говорить против нас, ребята, идет агрессия.